Здравствуйте, мои дорогие друзья! Я Ирина, мой канал Самоздрав. Я даю рецепты от всевозможных заболеваний. Сегодня хочу дать вам рецепты грудных сборов от кашля. Первый рецепт. Цветки бузины, цветки липы, цветки и листья мати-мачехи, листья облепихи. Все это нужно взять в равных частях. 1 столовую ложку сбора залить 2 стаканами кипятка, настоять 8 часов. Можно в термосе все это делать на ночь, настаивать. Пить по 1/4 стакана 3-4 раза в день. Следующий рецепт. Цветки алтея 4 части. Цветки бузины 2 части. Цветки гречихи 2 части. 1 часть это или 1 столовая ложка, или 1 чайная ложка, решаете вы. Взять полстакана сбора и залить 1 литром кипятка. Настаивать в течение 12 часов. Можно в термосе. Процедить, принимать по 1/4 стакана 3-4 раза в день. Следующий рецепт. Листья мати-мачехи 4 части. Листья подорожника 3 части. Корень солодки 1 часть. Листья и веточки облепихи 2 части. 1 столовая ложка сбора залить 2 стаканами кипятка, настоять в течение 2 часов, процедить, принимать по 2 столовые ложки каждые 3-4 часа. Следующий рецепт. Солодка голая 1 часть. Мать и мачеха 2 части. Горец птичий 2 части. Медуница 1 часть. Хвощ полевой 1 часть. Крапива 1 часть. Шалфей 1 часть. 2 столовые ложки смеси залить 2,5 стакана кипятка, оставить на ночь настояться в термосе. Принимать по полстакана 3 раза в день за 15 минут до еды. Следующий рецепт. Мать и мачеха 4 части. Подорожник 3 части. Солодка голая 3 части. 1 столовую ложку смеси залить 2 стаканами крутого кипятка, настаивать 30-40 минут и процедить. Пить в теплом виде по полстакана 3 раза в день перед едой. Следующий рецепт. Мать и мачеха 2 части. Трава душицы 1 часть. Цветки ромашки аптечной 2 части. 2 столовые ложки измельченной смеси залить полтора кипятка, настоять в термосе в течение 5-6 часов, процедить, пить по полстакана 3 раза в день перед едой в теплом виде. Следующий рецепт. Цветки первоцвета, листья мать и мачехи, корень девисила, корень солодки голой в равных пропорциях. 1 столовую ложку смеси залить стаканом кипятка, настаивать 30 минут, процедить, пить по 1/4, 1/3 стакана 3-4 раза в день после еды. Следующий рецепт. Листья
и трава багульника по 4 части, трава душицы 2 части, листья крапивы двудобной и почки березы по 1 части. Залить 2 столовые ложки смеси, половина литра крутого кипятка в закрытой посуде на слабом огне 10 минут. Посуда должна быть эмалированная. Настоять 30 минут. Процедить. Принимать 1/3 стакана 3 раза в день через час после еды. Следующий рецепт. Листья мать и мачехи, цветки мальвы садовой, цветки алтея, цветки коровика в равных частях. 1 столовую ложку смеси залить 2 стаканами кипятка, настаивать полчаса, процедить, пить после еды через каждые 3-4 часа по полстакана. Корни солодки, корни алтея, корни девисила высокого в равных частях. 2 чайные ложки смеси залить стаканом кипятка, варить на слабом огне 10 минут. Процедить, пить в теплом виде по 1/4 стакана через 3 часа после еды. До свидания, мои дорогие друзья. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить именно тот рецепт, который нужен вам.